Добрый день, дорогие белорусы! Очередной выпуск белорусской кавярни, и у нас в гостях Илона Руденя. Итак, мы начинаем. Поехали! Привет, Илона! Привет! Расскажи, пожалуйста, какое участие ты приняла в событиях 2020 года? Чем ты занималась? В событиях 2020 года я принимала участие в том, что я снимала на камеру все зверства милиции, ОМОНа, которые проходили в моем городе Солигорске. Я снимала на камеру, так сказать, нарушение закона со стороны начальников всех госслужб. Брала у них такое мини-интервью, за что, естественно, они там были злые, кричали, чтобы это не вышло в интернет и так далее и тому подобное. За это я и поплатилась в тот же самый вечер, 9 августа, приняв на себя удары от доблестного нашего ОМОНа, да. Сильно тебе досталось? Неплохо досталось. Пару ударов по телу и несколько точных ударов по голове, которые до сих пор дают о себе знать. Тебя закрыли на сутки или нет? Были ли какие-то суды и штрафы? Применены какие-то санкции тебе? На сутки меня не закрывали, мне повезло. Мой дар убеждения сработал, мой дар убеждения плюс двое несовершеннолетних детей сработал на то, что меня отпустили с предупреждением, но выписали штраф. У меня был суд, он был очень-очень долго, я его затягивала, насколько могла, настолько я его затягивала. В итоге мне дали 25 базовых и предупреждение о заведении уголовного дела. Илона, расскажи, пожалуйста, более подробно, как ты, такая маленькая, хрупкая девушка, давала отпор ОМОНовцам? Это было смешно. Если в реальности, то я стояла, снимала, пока все люди убежали, пока ОМОН их, так сказать, давил, щемил. Я просто стояла на середине площади в Солигорске и на одном месте снимала. С одной стороны, мне было интересно поснимать и заснять все, что там происходило, все эти зверства. А с другой стороны, у меня было такой панический ужас, я была просто прикована к одному месту, и я не могла практически шевелиться. Это максимум повернуть камеру вправо-влево. Мозг просто был блокирован из-за ужаса и паники. Да, потому что, я помню это как сейчас, я стою, снимаю, а реально в метре от меня, не больше, чем в метре, прямо около моих ног, мутузят парня. 3 ОМОНовца мутузят парня на асфальте, а я стою, снимаю, я понимаю, что я не могу ничего сделать, я даже крикнуть не могла, реально я хотела крикнуть, у меня не было голоса, настолько я была поражена всем происходящим. Рядом со мной в кустах избивают, остальные ОМОНовцы стоят надо мной, дубинками машут, кричат: уходи, а я не могу ничего сделать. Потом в один прекрасный момент у меня, так сказать, прорвался мой голос, я начала там кричать, что вы делаете, давайте соблюдать закон, и на камеру там начала себя снимать, их, что смотрите, как происходит. Потом нас облили газом из баллончика, прям когда я говорю, снимала на камеру, прям видно, что из баллончика нас поливают газом. Девочке стало плохо, я ей помогла. Нас пытались куда-то там оттеснить, вытеснить. Я смотрю, что везде по периметру, везде ОМОН. А нас толкают, говорят: уходите отсюда. Я говорю: а куда нам уходить? Потому что везде ОМОН. Какой-то там, я так поняла, капитан, он у них начальник и взвода, или кто он там. Он стоит такой, говорит: вон туда уходите. А потом говорит: нет, туда нельзя, туда уходите, туда нельзя. Я говорю: так куда мне уходить? И он говорит: стойте тут. И тут же второй подбегает, такой говорит: шли отсюда. И мы стоим все втроем, я, девочка и этот начальник взвода. И он говорит: подождите, сейчас я решу. И начинает со своим там общаться, да, куда нас деть, они не понимают.
И тут я получаю удар по ноге хорошенько, там второй удар по ноге, меня хватает за волосы и тянут по земле. Естественно, для меня это было настолько неожиданно, это был настолько шок, потому что это вот все за секунду. Меня тянут по траве, вот, я пытаюсь там камеру включить, чтобы она дальше снимала, вот. Ну. Не отбиваться, а включить камеру. Да, а я понимала отбиваться, потому что меня тянут за волосы, вот, по ногам уже до этого дали, ноги у меня не ходят, потому что на самом деле, когда ты получаешь дубинкой, удар настолько жесткий, что мышцы начинают сокращаться. У меня была судорога в ногах, я не могла ногами пошевелить, вот, и тут я пытаюсь, говорю, включить эту камеру и получаю еще 2 удара по голове, таких конкретных. Я увидела звезды, как все говорят. Я реально увидела звезды перед глазами. Я не понимала, что со мной происходит. Вот. Ну, в итоге потом меня завезли в РОВД. Я видела в РОВД, как происходили все зверства. Я видела, как люди лежали Лицом штабелями друг на друге. Вот. Это был Солигорск, это было 9 августа, это было 11 вечера. Вот только-только все начиналось, а в Солигорске уже были такие зверства, которых не было ни в одном городе. В Минске такие зверства начались, наверное, после 12 часу ночи. Вот. А, говорю, в Солигорске Они сразу. Они настолько были жесткие. Я говорю, для меня это и был шок. Я никогда не видела, чтобы люди друг на друге лежали, текла с них кровь, и все они лежали в луже крови. Я картошку так в деревне не складываю. Ну, то есть, а тут люди, 5 человек, и по длинному коридору, то есть, ну, человек 20-25, потому что таких, ну, рядов 5-6 там было, где-то по 5, по 4 человека. Ну, это ужас. Люди стоят около клетки, их мутузят в это время, везде это кровь. И, ну, вспоминания об этом... Как ты пережила этот стресс? Очень этот сложно. Шок. Я до сих пор, вот прошло 1,5 года, я когда начинаю вспоминать, у меня речь отнимается. Ну, я думаю, там, заметила, да. Я могу представлять только картинки, не представляете, я их воспроизвожу в мозгу, эти картинки, а описать это очень сложно. Я представляю, что там люди в это испытывали. Вот. А когда уже под утро нас, так сказать, начальник милиции или там замначальника милиции, вот, он уже нас, так сказать, расфасовывал, объясню, это он приходил, брал опросы каждого задержанного человека, называл фамилию и говорил, какой ему срок. То есть у нас не было суда. И он говорит, так, тебе столько, ты едешь туда. Прочитав мою фамилию, он сказал, говорит, это ты тот журналист с видеокамерой? Вот. А я сижу, я не понимаю, как бы я не журналист, у меня нет видеокамеры, но я осознаю, что я, наверное, та, которая снимала все. Вот. Он говорит, тебе 5 лет и Жодино. А я понимаю, что Жодино – это одна из самых жестких женских тюрем. И у меня шок, думаю, как всем дают сутки, а мне 5 лет Жодино. Я ж ничего, ну, грубо говоря, ничего не сделала. Я только снимала, вот, и тем более, я не знаю, ну, они ж могут удалить все видео с телефона, как бы, да. У меня 2 детей, которые спят дома спокойно, вот, естественно, у меня началась паника, началась истерика, вот. Но, говорю, мне повезло то, что там я вот заистерила, там про 2 детей, там сказала, что не на кого оставить, что я мать-одиночка, вот. И еще, наверное, повезло, что мой сосед, он был следователем, вот. И это был первый день всех этих зверств. Он просто сказал, говорит,
давайте ее отпустим, я ее прослежу. Говорит, она моя соседка, вот. Я прослежу, чтобы она ничего не делала, сидела дома тихо и не высовывалась. Поручился за тебя таким образом. Да, он таким образом поручился, за что потом и поплатился. Ну, извини, конечно, сосед, если ты меня смотришь. Вот, да, меня отпустили, но сказали, если я высунусь, я уже точно поеду, потому что дело заведено уголовное. Это было в Солигорске первое уголовное дело, как я потом узнала. Вот, пока завели на меня административку 23-34, 23-4 за сопротивление. А потом на суде, сейчас я буду долго смеяться, потом на суде я его, конечно, очень долго затягивала, но в конце концов пришел представитель ОМОНа, который меня задерживал. Возможно, да, возможно, нет. Вот. Естественно, весь в балаклаве, в очках, там даже перчатки у него на руках были. Вот. И я думаю, пришло тело, только черное тело, то есть непонятно, кто ты, мужчина, женщина, трансгендер, вот, или вообще дерево ты какое-то говорящее. Вот. И на суде начинает рассказывать, что я напала на 5 ОМОНовцев. Сразу на 5? На 5. Повалила их на землю, начала избивать. Всех 5 ОМОНовцев? Да, начала Интересно, а кто же руками тогда у нас в ОМОНе служит, если одна девушка могла повалить 5 ОМОНовцев? Я задала этот вопрос, в итоге суд мне вынес предупреждение и штраф. Вот, мне было бы интересно, вот, что высокий суд. Объясните, пожалуйста, кто служит в ОМОНе, если 45 килограмм девушка может завалить 5 ОМОНовцев по 90-100 килограмм? Вот. В итоге этот ОМОНовец сказал, говорит, она кулаком пробила шлем, плюс доставила этому ЧМТ закрытое. Как бы я медик по образованию, и я понимаю, что это какая должна быть эта сила, чтобы пробить шлем, каску вот эту милицейскую, да? Угу. Какой-то должен быть удар, чтобы у человека возникло ЧМТ через каску. Вот. И он говорит, и она повредила кевларовую защиту, защита восстановлению не подлежит. Тут у меня, естественно, самооценка поднялась в воздух. Я думаю, ничего себе, какая я крутая. Это прямо можно ехать на мистер Вселенная, там, в игры. Скорее всего, мистер. Я же 5 ОМОНовцев повалила. И кевларовую защиту я помяла до невозможности восстановления. То есть это уже мистер. Вот. Я уже буду мистер Шварценеггер. Вот. И ОМОНовец такой говорит, высокий суд, вы не видели ее в деле, она валит всех. И эта фраза, вот реально, эта фраза меня повергла в шок. Я смеялась, я не могла себя остановить. У меня судья там стучит молоточком, типа, обвиняемые, успокойтесь, вам предупреждение. А я смеюсь, я не могу остановиться. У меня уже истерический смех, у меня слезы валят. У меня уже пена изо рта. Вот. А он стоит с серьезным лицом и такой говорит, а ты что, не помнишь на меня? Говорит, да, мы из-за тебя пострадали. Говорит, скажи спасибо, что мы моральную компенсацию не затребовали. Вот. Я думала, я буду кататься по полу уже под лавочкой. Когда я потом это всем рассказывала, все были в шоке, говорят, ты, наверное, единственная, кто избил ОМОНовцев в Солигорске. Вот. Сразу 5? Сразу 5, да. То есть для меня это был смехом, благо я все записывала, конечно. Вот. Весь судебный процесс я записывала, передала все это журналистам, они долго смеялись. Вот. Потом уже, сейчас я переживу события, потом уже, когда я прибежала сюда в Литву, литовским пограничникам давала все документы, что я политпреследуемая, я им передала запись моего суда,
Они внимательно слушали, наверное, несколько раз, потому что они приходили, смеялись, пожимали мне руку. Вот. Ну вот реально, они приходили, пожимали мне руку и говорят, мы рады вас видеть в наших рядах защитников. Вот. Вы не хотите пойти на контрактную службу к нам в армию? Честно, я не понимала, о чем, но потом они мне объяснили, я понимала, что это такой литовский стёб, но очень интересно. Вот. Ясно. Ну, на этом, да, один из моих судов закончился. Потом меня задерживали. И что тебе присудили? Мне присудили 25 базовых. На то время это был... Но не 5 лет. Нет, не 5 лет. Вот, на то время это был самый большой штраф, потому что все там по 3, по 5, по 10 базовых получали. Я получила самый высокий 25 базовых. По 5 за каждого ОМОНовца. Да, наверное, по 5 за каждого ОМОНовца. Плюс у меня лежало уголовное дело уже у следователя. Но сказали, у нас есть полгода на его рассмотрение. Говорит, оно есть, мы можем его начать в процесс. Пустить в процесс, либо придержать. Да. Говорит, мы можем в любой момент, оно-то открыто. Оно у нас лежит, это дело. Говорит, ну, если ты будешь везде высовываться, вот, то мы его, естественно, начнем. И ты в тот же самый день ты поедешь на 5 лет Жодина, и там тебе местечко уже приготовлено. Вот. Ну, естественно, я этому не испугалась, вот, потому что мозгов нет, считай, коллега. Вот. Я думаю, ты это не про себя, а про них. Да, конечно. Вот. Ну, раз у них служат те люди, которые прошли НЛП, которые прекрасно разбираются в людях и не могли понять, что я не остановлюсь, вот. Может быть, они надеялись, что я такая маленькая, тихенькая, меня можно запугать, вот. Либо, может быть, у меня очень красивые глазки, я умею их гипнотизировать. Вот. Ну, это их оплошность, вот. Либо мое везение. Ты продолжила этим заниматься чем-нибудь или нет? Конечно. Я продолжила оповещать все эти действия, зверства, нарушения закона со стороны милиции и их же подобных. Вот. Плюс выкладывала в сеть все данные тех, кого я знала, тех, которые были причастны к ранениям. Вот, выкладывала все данные судей, милиции, начальников милиции. Плюс я распечатывала и расклеивала листовки, их разносила, агитировала людей вступать в стачку. Вот, принимала непосредственное участие в организации акций. Ты помогала солигорским шахтерам? Да, я с ними была с самого первого дня. Вот, как бы я не работник Белкалия, но я с ними была с самого первого дня, принимала непосредственное участие во всех тех действиях, которые там были организованы. Хорошо, ты помогала стачком, а ты помогала, сливая данные сотрудников системы. Чем все это завершилось? Почему ты вынуждена была бежать? Это все завершилось тем, что начальник ППС напал на меня в подъезде, вот просто прыгнул мне на спину в подъезде, вот, и сказал, что ты добегалась, у тебя была 5, стала 15. Говорит, завтра утром в суд. Вот, в итоге я подняла скандал, вызвала там всех соседей, ну, короче, я устроила полный кипиш, мои дети орали, кричали, и в итоге я добилась того, что до 8 утра меня оставили дома, но под наблюдением. Вот. Но в 6 утра мне удалось сбежать из-под наблюдения. Вот. Ну, может быть, они спали, может быть, они надеялись на то, что я без детей никуда не выйду, или, может, надеялись увидеть меня с детьми за ручки. Вот. Но в итоге я убежала одна, а детей забрала подруга. И как дальше разворачивались события? Куда ты бежала? Как дети были без тебя? Вот этот вот временной промежуток, пока вы не воссоединились здесь, в Литве. Дальше дети с подругой выехали в Литву, уже легально. Она их вывезла.
Вот. А я через несколько границ нелегальным путем прибежала по полям в Литву. Партизанскими тропами. Да. Можешь подробнее остановиться на этом моменте? Через что ты прошла, пересекая границы? Я прошла через Россию. Там 2 раза меня пытались задержать и депортировать в Беларусь, потому что я в списках. Невыездных. Да. Там не только в списках невыездных, у них там было 2 списка. Первый список невыездных, а второй список тех лиц, которых... Террористов-экстремистов. Типа того. Вот. Это был декабрь 2020 года, поэтому там были какие-то отдельные списки. Может быть, эти списки есть до сих пор, но даже российские пограничники говорили, ты в отдельном списке. Пыталась уточнить, что это, они сказали, это такой список людей, которых нужно задержать и передать прямо в руки милиции. Вот. Не то, что мне везло, я просто очень сильно люблю скандалить. Вот. Как истинная женщина? Да. А пограничники, в основном мужчины, российские, они не очень любят скандалы, тем более я гражданка другой страны. Вот, с меня взятки гладкие. В итоге я снова вернулась в Беларусь и партизанскими тропами в Литву. Ясно. Как происходило воссоединение с детьми? Как быстро ты акклиматизировалась? И на границе я провела 5 дней. Меня литовские пограничники сделали тест на COVID. Тогда же был локдаун как раз. Вот, мы ждали 5 дней результата COVID. А потом меня Наталья Коллегова из организации «Допомога», она меня прям с границы забрала, привезла прямо к детям. Дети все это время, пока меня не было, они находились у нее в апартаментах, она нам бесплатно предоставила. Сколько вы были разлучены? Мы были разлучены 13 минус 3, 11 дней. Вот, они 11 дней были без меня. Вот. Мы соединились, и все прекрасно. Нет, хорошо. А ты приехала в Допомогу, ты заселилась туда или сразу квартиру сняла? То есть вот этот вот момент, как он проходил? Насколько тяжело, сложно, больно, эмоционально сложно? Как все это проходило для тебя? Меня сразу забрали в апартаменты Натальи. Вот. Потому что там дети были, она нам предоставила 2 недели бесплатного проживания, на время карантина, вот, а потом она и ее менторы, то есть волонтеры, они помогли мне найти квартиру, найти работу здесь. Вот. Через 2 недели, мы как раз съехали, нашли хорошую квартиру. Вот. Я нашла работу. До сих пор мы помогаем, я до сих пор являюсь волонтером Допомоги. Вот. И вся помощь, которая мне оказывалась, оказывается до сих пор. И гуманитарная помощь, и с продуктами, и с вещами постоянно. Вот. В итоге я тоже, так сказать, отдаю частичку себя, помогаю как могу, либо волонтерю, либо, возможно, какими-то взносами, не взносами, отчислениями благотворительными, когда у меня есть возможность. Да, конечно, я отчисляю, потому что это все идет на новых беженцев. Ясно. Как быстро ты вошла вот в это русло финансовой стабильности? Или было тяжело первое время? Первое время было тяжело. Наверное, первые месяца 3-4 было очень тяжело, потому что это в Литве был локдаун, работы не было, тем более для женщин. Вот, даже литовцы сидели без работы, они хватались за любую возможность подработать. Вот, говорю, благодаря Наталье она меня, так сказать, пристроила к своей подруге. Вот, я там работала. И да, через 4 месяца мы уже вышли на стабильную зарплату. Вот. Я уже могла позволить себе снять отдельную квартиру в хорошем районе, вот, в которой я до сих пор живу. Вот. И самостоятельно обеспечивать детей, независимо ни от чего. Как детки адаптировались в школе? Насколько им нравится здесь, в Литве, по сравнению с Беларусью? Детки адаптировались очень легко, потому что здесь люди, как это сказать,
они очень добрые, они очень открытые. Вот. Они приняли сразу детей как своих родных, пытались максимально им помочь, интегрироваться, адаптироваться. Вот. Мы пошли сразу в белорусскую школу. Здесь в Вильнюсе, кстати, есть белорусская школа Франциска Скорины. Вот. У меня дочка туда пошла, сын ходил в русский садик. Потом в сентябре мы перешли в русскую школу. Все настолько, как сказать, с добротой все сделано, потому что даже учителя, они направлены на то, чтобы действовать во благо ребенка. Они сделают все, чтобы ребенку было удобно и комфортно учиться. Это огромное отличие от нашей страны. Белорусской школы, да, белорусских школ. Я с тобой полностью согласна, где наших детей просто ломают, одевают в какую-то непонятную школьную форму, и они должны, но не имеют права. Скажи, чем сейчас конкретно ты занимаешься? Ну вот именно в плане оказания помощи нашим белорусам, возможно, здесь, вновь прибывшим, возможно, тем, кто находится в стране. Новоприбывшим я оказываю консультационную помощь, потому что я одна из первых, точнее, вторая нелегальная беженка, и у меня большой опыт получения всех этих документов, хождения по всем инстанциям, поэтому я непосредственно их консультирую, помогаю с документами. Вот. Кто-то обращается за помощью в предоставлении там работы, либо еще чего-то. То есть я пытаюсь что-то находить, возможно, там где-то какое-то жилье, если есть возможность. Тем, кто в Беларуси, я помогаю также информационно, помогаю еще другими способами, разными путями. Я пытаюсь помогать тем людям, которые в Беларуси. Вот, разными путями я их поддерживаю. Илона, расскажи, пожалуйста, то есть ты сейчас помогаешь допомоге, волонтеришь, помогаешь адаптироваться вновь приезжающим белорусам. Но чем вообще вот здесь занята диаспора белорусов? Диаспора белорусов занята тем, что мы шатаем режим насколько можем, мы продвигаем... Какими методами? Какими методами? Один из методов – это мы продвигаем белорусскую повестку на международном уровне. То есть мы даем интервью, мы берем интервью у всех пострадавших, которые могут дать интервью. Мы оповещаем о том, какие зверства происходили и происходят сейчас в Беларуси. Вот. Мы продвигаем возбуждение уголовных дел универсальной юрисдикции. Вот. Организовали эту петицию, которая там прошла, наверное, через всех. Вот. И она и в Беларуси была. Мы собирали подписи. Вот. Сколько человек подписалось уже? Честно, на тот момент, когда мы уже ее подавали, это был прошлый год, было 1 миллион, если не больше человек. Это то есть, большой фронт работы. Да. У нас было минимальное количество людей, это 1 миллион, для того, чтобы мы подали эту петицию. Вот. Я знаю, что 1 миллион точно был. Там, когда мы подавали, был 1 миллион с хвостиком, но петиция до сих пор она существует, до сих пор ее подписывают. Я не отслеживаю, этим занимается другой человек. Вот. Но мы продвигаем и петицию, мы продвигаем и возбуждение уголовных дел. Кстати, вчера у нас в Допомоге была встреча с представителем по международной юрисдикции. Вот. Евросоюза или Беларусь? Нет, это был представитель Евросоюза, точнее, это был как начальник всех этих дел по универсальной юрисдикции. Это представитель в Литвы от Евросоюза. Вот с ним была встреча, и мы опять продвинули эту повестку, что нужно возбуждать уголовные дела по универсальной юрисдикции. Мы настояли, он обещал, что в кратчайшее время уголовные дела будут заведены, все эти данные будут обследованы. Мы ему объяснили, что многие люди, которые больше всего пострадали, возможно, они, как сказать, не будут подавать, либо там боятся подавать. Ну, конечно, они находятся в Беларуси. Да. Те, которые находятся в Беларуси. Также продвигаем повестку защиты прав белорусов
на другой международной арене, то есть ездим, наши представители ездят, встречаются с президентами, с министрами других стран, вот, и рассказывают, что Беларусь, Что происходит с белорусами? да, что Беларусь нуждается в европейской поддержке, вот. Как мы нуждаемся, как минимум, там, в правовых вопросах, вот, продвигаем выдачу гуманитарных виз, но и до сих пор тоже продвигаем, мы боремся за то, чтобы права белорусов на получение гуманитарных виз соблюдались, помогаем выехать белорусам, вот. Адаптироваться. А вот в связи с войной в Украине, вы как-то помогаете украинцам или нет? Конечно, наши люди из Допомоги поехали туда воевать в первых рядах. Вот. Мы помогаем, мы собирали деньги на Байрактар, мы собираем деньги и до сих пор собираем и обеспечиваем их рациями, бронежилетами, касками, ну, всей амуницией. А выявшим вынужденно украинцам, женщинам? Женщинам с детьми, конечно, помогаем. Мы с самых первых дней отправляли наши машины на границу с Украиной. Там наши волонтеры оставались, неделями дежурили. Неделя через неделю. Вот. Наши волонтеры на машинах забирали людей, привозили их сюда, и мы их уже распределяли по жилью. Помогаем также продуктами, помогаем вещами, помогаем в документах, консультациям помогаем. Всем, чем можете, да, то есть вы проводите их через тот путь, через который прошли раньше наши белорусы. Да, конечно. Даже наши белорусы, наши волонтеры, да и просто наши приезжие белорусы, они насколько могут в своем профессиональном плане помогают. Очень много у нас выехало психологов, они волонтеры, помогают психологически. Очень много выехало айтишников, они помогают как минимум настройка программ, так и разобраться в телефоне, даже бывает такое. Вот. Наши медики им помогают как-то медицинской реабилитации, найти врачей, записаться на консультацию, юристы помогают по юридической. То есть мы как можем, мы помогаем. Каждый заботится друг о друге. Да, конечно. Вот недавно собрали деньги на машину для полка Костуся-Калиновского. В этом полке служат наши белорусы, наши допоможцы, те, которым я помогала, те, которых я вывозила. Вот. Вчера встречали одного, который уже приехал обратно. Вот он 2-3 месяца там отслужил, вот, воевал, он был в военных действиях, они обороняли Бучу, они обороняли Николаев и, если не ошибаюсь, Харьков. Вот. Ну, слава богу, что вернулся живой. Да, вернулся живой. Вчера мы его встречали. Вот. Мне даже шеврончик подарили. Наши ребята недавно приехали из полка Костуся-Калиновского. Они воюют за свободу Украины, воюют за будущую свободу Беларуси. Поэтому при первой возможности наши ребята, в том числе и я, вот, мы поедем защищать нашу Беларусь. Освобождать скорее. И освобождать, ну, защищать от оккупационного режима, от оккупантов и орков будем защищать. Да, и освобождать, защищать, чтобы она была светлая, новая, чистая и свободная Беларусь. Для наших детей. Скажи, что бы ты могла сказать от себя белорусам, которые остались в стране? Люди, мы победим. Главное, верьте. Самое главное, верьте в это. Вот, крепитесь. Ну, естественно, готовьтесь, подготавливайтесь, делайте какие-то там заначки на день X. Вот, тренируйтесь, обязательно тренируйтесь, потому что физкультура, спорт укрепляет не только организм, но и дух. Какие мысли тебя одолевают, когда ты думаешь о Беларуси? Какие чувства ты испытываешь? Чувства я испытываю сожаление, что я не все сделала. Самое первое. Второе. Конечно, я очень скучаю, тоскую по дому, по своей стране. И третье чувство, я не могу сказать, что разочарование, грусть, скорее всего. Грусть, что
мы не были подготовлены к этим всем действиям, к этим событиям, вот, и не смогли самоорганизоваться. Мы всю жизнь искали какого-то лидера, какого-то там правителя, вот, и в случае с нашей революцией мы тоже ждали знака от лидера, вот, который знак нам не поступил. Вот, да, мои сожаления и грусть о том, что мы чего-то все время ждем, но не делаем сами. Ты веришь, что мы вернемся? Конечно. Конечно, я верю, у меня уже планы полностью есть, я в этом уверена на все 100. Я даже проверяла на картах Таро, вот, проверяла на обычных картах, на камушках, на рунах проверяла, вот. Так что мы вернемся, скоро мы вернемся, и все мои действия, все мои задумки я все осуществлю. Поэтому попа будет гореть у многих. Илона, большое спасибо за твое столь позитивное интервью. Твой боевой настрой – это очень примечательно для такой маленькой девочки, ну, которая уложила 5 ОМОНовцев, жестко избила. И живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе вечно! Дорогие белорусы, на этом наш очередной выпуск «Белорусской кавярни» подошел к концу. Нажимайте колокольчики, оставляйте свои комментарии, подписывайтесь на наш канал, делайте репосты. И самое главное, берегите себя и своих близких. Всем пока-пока. Все. Я по приезду найду этих 5 ОМОНовцев, я реально их изобью.